Доброе утро, 18 июня, Перовский парк, солнечный денек обещает быть. Тополь здесь такой огромный, как дуб. Цвели яблони, груши. Весна улетела, но все равно хорошо в парке, все зелененькое. Елочки тут. Два дубочка встречают. Сколько лет они здесь уже встречают, если бы они умели разговаривать, о чем бы они нам рассказали. Очень много всего. Птички поют. Капельки красивые. Шмель. Поёт хорошо. Дубочки. Сирень отцвела.
где-то сидит, поет. Кустики аккуратно стригут. Ивы тоже большие такие здесь. Дубочек помоложе. Такой стройный. Можно книжечку почитать. Здесь очень хорошо. Наша любимая скамеечка. Будем сидеть тут. Всем доброго дня. Такие виды. Лето, лето. Старая ива. Прутика всегда хорошо. Маленькое море наше Перовского парка. Шмели летают. Чаечка летает. Рыбаки сидят там, рыбку ловят. Шиповничку садили. Белый.
хорошо у прудика. Уточки здесь. Булькается. Уточка. Всем всего доброго. Прекрасная погода сегодня. Доброго лета.